уважаемые зрители! Следующими словами по уже сложившейся традиции мы должны были бы вам сказать Мы рады видеть вас сегодня в нашем зале К сожалению, на сегодняшний день мы вынуждены нарушить все традиции Которые клуб Кондратьевского огнеупорного завода соблюдал многие десятки лет Приветствуя на каждый праздник жителей поселка Алексеева-Дружковки в своем зале Сегодняшнее мероприятие ⁇ выставку плаката, посвященную выражению протеста против закрытия клуба, организовала инициативная группа в составе из 30 человек. А мы, постоянные ведущие поселковых праздников, сейчас выступаем от имени всех, да. кто сегодня здесь собрался, кто против закрытия культурного учреждения на территории поселка. Наш поселок 2013 год начал не очень-то весело, потому что, в принципе, 2013 год был объявлен годом детского творчества. А мы начали его тем, что закрыли учреждение, в котором дети занимались художественной самодеятельностью. Да, наш клуб, находящийся в сельской местности, работал на том уровне, который позволял ему помещение и финансировать. И несмотря на неполную обустроенность в клубе, действовали три танцевальных коллектива, где занимались дети разных возрастных категорий, от самых маленьких, которым едва исполнилось три годика, до 19 лет. Они неоднократно выступали на, цер на сценах города Дружковка, показывая, что могут достойно стоять рядом с городскими коллективами, так и на областных и всеукраинских конкурсах, занимая призовые места. Также в клубе действовал театральный кружок, которым занимались не только дети, но и взрослые которые каждый праздник делали во много раз прекраснее своими талантливыми выступлениями. На базе клуба действовал вокальный ансамбль «Казачий круг», известный как в городе, так и за его пределами своим прекрасным народным пением. Работал вокальный инструментальный ансамбль мелодии, известный точно так же за пределами города, история которого началась еще с конца 70-х годов 20 -го столетия. А их дело стали продолжать их дети, то есть, ну, в принципе, настоящая династия бесспорно, талант не угаснет, если он есть на самом деле. Но дело в том, что те дети и участники самодеятельности, которые посвящали все свое свободное время на обогащение культуры поселка и города, потеряли очень важную частичку души – дарить окружающим свое мастерство и умение. Сегодня здесь собрались жители поселка, чтобы выразить свое возмущение по поводу происходящих событий. Ведь закрытие клуба можно было бы избежать, передав этот объект культуры либо на баланс города или поселка, или же в долгосрочную аренду на приемлемых условиях. К большому сожалению, этот вопрос до сих пор остается не решенным. И мы предоставим слово не небезразличным дальнейшей судьбе культурного учреждения жителям нашего поселка. Здравствуйте. Два года назад Наш поселок голосовал на выборах. Мы доверили свою судьбу Игорю Анатольевичу Остапенко. И мы надеялись, что он будет нас поддерживать во всех начинаниях и всех, во всех продолжениях. Но так получилось, что он преследует свои корыстные цели. На наши просьбы и на то, что мы приходили, чтобы он нас принял, он не реагировал никак на наши письма 14 января и 21 января не отреагировал. Мы к нему обращались как к областному депутату, как и к директору завода. То есть даже в Донецкой области, когда мы ездили туда, его фамилию даже не знают. Кто такой Игорь Анатольевич Остапенко? Все его действия, ну, не знаю, как просто сказать, но, по-моему, так не делается. Когда мы доверяем свою судьбу, и когда он говорит, что чужих детей не бывает, а наши дети для него чужие. Спасибо большое. Здравствуйте. А теперь я хочу сказать от своего имени. Этот клуб, как, как сказать, это частичка нашей жизни. В этот клуб ходила моя мама. В этом клубе в хоре пела я. Здесь с десятилетнего возраста занималась моя дочь и мой сын. Теперь я вожу туда свою внучку. Я от жителей всего поселка хочу сказать, что этого нельзя делать. Мы же убиваем будущее наших детей. Дети растут там, они учатся доброму, светлому. Как так можно поступать с нашими детьми? Спасибо большое. Спасибо большое. Здравствуйте. Я хочу сказать, что я ходил вместе с родителями на прием к областному депутату директору неупорного завода Остапенко Игоря Анатольевичу. Мы ходили к нему на прием как к областному депутату, но приема он не вел. Об этом нам сказали охранники предприятия. Я хочу сказать, что если уж мы выбрали этого человека, то почему он не хочет общаться со своими избирателями? Я считаю это неправильным, и все его действия осуждаю. Спасибо большое. Добрый день, дорогие наши односельчане. Надеюсь, многие помнят хор нашего завода. Я так думаю, что многие здесь присутствующие ходили туда. Я в этом хоре с 53 -го года, 55 -го мужа. И я знаю, что директор завода Дырий покупал нам костюмы. Мы участвовали на смотрах. Наш завод всегда призовые места получал. Хор был очень хороший. И директор завода присутствовал часто на занятиях хора. Потом закупал костюмы для хора. Сам ездил, брал старосту нашего хора. И вместе закупали на 50 человек. Я думаю, это немалая сумма. Но он держал клуб ну, как бы сказать, в хорошем состоянии. Ведь была и библиотека в клубе, и зал клуб был, и все финансировались. Директор старался, чтобы поселок был на, выс на высоте. Многие заводы имели свои хоры, но наш завод всегда первенство занимал. Теперь скажу, что все... Танцевальный коллектив был у нас. Человек ездил с дружковки, руководитель танцевального. Хор тоже руководитель был. И никогда не было такого, чтобы все было в убытке. А сейчас директор завода заинтересован только своим карманом. А что, неправда? Ну где это видно, что завод закрывали клуб, куда молодежи деваться. Ведь в клубе был и оркестр духовой. И были все духового оркестра, и завод все покупал. И директор всегда был впереди. А сейчас все в убытке. Ему, видите тяжело держать и оплачивать хотя бы одного человека. Это стыд и срам нашим руководящим людям. Спасибо большое. А сейчас попросим сказать Евгения Алексеевича, депутата поселкового совета. Дорогие мои земляки, то, что сейчас творится у нас в поселке, это вопиющее беззаконие. Вопиющее. Я молчу о том, что это творится по всей стране, но мы здесь и каждый на своем месте должны противостоять этому. И мы противостоим. Поселок восстал против этого решения закрыть клуб. И я предлагаю сейчас всем собравшимся поддержать или не поддержать меня. В следующем предложении. Значит, клуб забирает у нас депутата областного совета, которого мы же выбрали. Я предлагаю, если он будет продолжать свои действия в этом направлении, начать процедуру отзыва его из депутатства. Кто за это предложение, я прошу голосовать. Я сейчас вас сниму всех. Поднимите руки. Мы вместе. Наше дело.